Смотрите, заехали в Алуште в кафе. Джан называется. Смотрите, как красиво сделан интерьер. Это вот, вот нет ровных углов каких-то, какой-то четкой геометрии, но очень-очень красиво это смотрится. Смотрите в интерьере. Очень-очень. Вот. Столбики. Мы привыкли все к четким граням каким-то, вот этим углам под 90. Смотрите, ребята, как красиво сделали, да? Очень-очень оригинально. Вот эта вот стена с нишами для меня прям на сегодняшний день это топ. Как можно организовать так вот красивое пространство.